моей жизни случился ремонт, и это оказалось стрессом не только для меня, но и для моей кожи. Моя палочка-выручалочка– это эссенция с муцином улитки. Она всегда помогает мне восстановить кожу. Тем временем вся эта строительная пыль так и норовит закупорить поры, и чаще всего прыщей не избежать. Поэтому пользуемся точечным противовоспалительным средством. А самая главная вещь– это восстанавливающий крем. Вот все можно убрать, а его нужно оставить. Несмотря на плотную текстуру, он тает на лице, отлично ее успокаивает. Обязательно ждем, когда крем впитается, и наносим SPF-стик. Вы только посмотрите, как он матирует. Он просто тут же убирает жирный блеск.